Пока в гараже всемирный потоп, решил с пассажирской стороны восстановить подстаканник. То есть как он работает. Нажал, он тихонечко отъехал. Без хлопков, без всего. Вот так он работает. Вот здесь механизм шестеренка гуляет, ездит. Так вот прикол в чем? Сняв шестеренку, разобрав, я просто охренел над немецкой инженерией. Это же надо же, они заморочились как. Вот эта система получается, как подобие, могу ошибаться, как веска муфта. То есть чем быстрее начинает крутиться, у нее вот эта вот лопатка взаимодействие с жидкостью начинает подтормаживать. Охренеть прикол. Это просто подстаканник. Посмотрите, как он состоит. Здесь была жидкость. Вот этот вентилятор с сальничком. Вот так вот это все герметично закрывалось. Шестеренка устанавливалась. И вот эта хрень просто создавалась для подстаканника, чтобы он у тебя не шлепал, как угорелый. Вот сейчас я покажу, как с той стороны он работает. Значит, переместились на пассажирскую сторону. Вот. То есть он без этой шестеренки вываливается. Его можно, конечно, придерживать, но выглядит это очень хреново. Офигеть. Где ее купить, как восстановить, ума не приложу.